Всем привет, дорогие друзья! Принесли мне суппорта от Mitsubishi L200. Тут такая проблемка, точнее проблемища, да, что там, я так понимаю, такой стук ужасный стоял. В одной вот скобке просто такое состояние, такой, прямо вот эта смазка превратилась просто в ужасную грязь. Второй палец у нас немножко другой формы. Он идет с резинками. Не знаю, где оригинальные, стандартные, да. Здесь вот они, резиночки. Вот как вы видите. Тут есть канавка для проточки. Ну, резинки просто сползли, и вот так они просто были туда запихнуты. Так, вот у меня зажата уже одна скоба. Пар дышится. В гараже холодно. Тут состояние, ну, от смазки очистил, но в принципе вот такое вот состояние пальцев. Пальцы и отверстия. Вот такая вот болтанка. Вот вы видите. Прям просто. Второй палец аналогично. Все так же вот болтается. Можно догадаться, что да, никакие ремонтные пальцы, ремкомплекты уже здесь не идут. Не знаю, оригинальные эти пальцы, да, как мы видим, на одном у нас стоят резинки, да, с проточкой, на втором пальце нету. Точнее, у нас этот суппорт у нас идет, один суппорт у нас чисто без резинок идет, да, с проточками. А, например, у этого суппорта нет их. Здесь один палец единственный стоит, на котором резинки. Просто запихнули там от другой какой-то автомобиля. Пишите в комментариях, как должны выглядеть оригинальные, да, свои стандартные. И от какой это модели. Хотя, в принципе, по проточкам все как бы они одинаковые, да. Придется сейчас мне здесь, грубо говоря, по полмиллиметра с каждой практически на сторону. Это миллиметр. Если палец идет 8,5, то отверстие 10,5. Нужно будет обязательно рассверлить, сделать ровненькое отверстие и уже палец, соответственно, делать вытачивать палец, соответственно, уже по отверстию с минимальным допуском. У меня есть приобретенный станок Коммунарис. Буду рассверливать отверстие и делать уже на нем. Отверстия просверлены. Получилось 11,2 во всех отверстиях. Лучше бы, конечно, фрезой было пройти. Было бы более точнее и надежнее, да. Может немного разбивать, да. Если в начале сверла 11, то здесь можно до 0,2 разбивать. Потому что биение небольшое. Будет готова оправа для фрез. Цанговый патрон для зажатия буду только фрезой проходить. Но пока обхожусь так. Так что сейчас буду приступать к изготовлению пальцев. Пальцы изготовлены, каждый на своем месте, подогнан, отполирован. К чему это видео? Для чего я его снимаю и что хочу сказать? Что если у вас в скобках суппорта, да, во внутренних отверстиях образовался эллипс, да, или вот такая вот, как вот с этими пальцами болтанка, так как палец не только здесь разбивать начинает и внутреннее отверстие. Если вы купите пальцы ремкомплект, то толку от них просто не будет. Толк будет, если вы регулярно их смазываете, обслуживаете, да, у вас не приржавели, у вас небольшой пробег, да, там этих суппортов автомобиля, да, там, на котором они установлены. Каждый пальчик изготовлен индивидуально. Комплект вам уже не поможет, да, поможет вам хороший токарь. Рассверлить, да, там скобки, изготовить новые пальцы. Если, конечно, в вашем городе, да, вы знаете, есть хороший специалист, станочник, да, и куда вы можете обратиться за, в принципе, приемлемой цене это все сделать, да, изготовить и отремонтировать, отреставрировать. Я думаю, скобки такие будут, да, там на L200 будет порядком прилично стоить, да, новые, если только покупать контрактные будут, да, если есть возможность найти. Но не факт в том, что состояние там будет прекрасное, да, так как машина там как L200, да, используется
в основном для бездорожья, да, там рыбаки, охотники там или какие-то или для каких-то нужд там, как грузовичок используется, да, по плохим дорогам полноприводный автомобиль. Хочу посоветовать вам, конечно, регулярно, как снимаете колеса, да, я имею в виду, как даже хотя бы как минимум там зима, лето, зима, весна переобуваетесь, да, зимой или весной, то не поленитесь открутить 2 болта, достать их, да, почистить, промыть, продуть и забить новой смазкой, да, для суппортов свеженькой, хорошей смазкой. Для суппортов она идет белого цвета, не помню как называется правильно, ну, а то есть вот эти пальцы приезжают, просто их тупо, они до того там прикипают, что их просто, ну, не снять вообще, их приходится полностью высверливать. Здесь было, я не знаю, просто, я так понимаю, заржавевшее, потом колесо, это суппорты снимали, смазки набили, но толку там это не было, уже все ржавое. Единственный плюс, что там не остались эти пальцы, не приржавели. Работы было больше и, соответственно, цена бы возросла, да. А так, если у вас беда случилась, да, к хорошему токарю, если нет у вас хорошего токаря, обращайтесь ко мне. Шучу, конечно, очень будет далеко. Я нахожусь в Карелии. Так что, спасибо за просмотр. Любите автомобили, обслуживайте. Всем удачи, всем пока.